Всем привет, дорогие друзья, с вами я, как всегда, Влад Бумагорез, и сегодня я вам покажу, как сделать вот такую вот коробочку в виде котика. В нее можно положить разные конфеты и жвачки. Ну что ж, приступим. Для этого нам понадобится один лист квадратной бумаги, и лучше брать его размерами от 15 на 15. Ну что ж, приступим. Для начала нам этот лист нужно согнуть пополам. После этого разворачиваем, переворачиваем и складываем опять пополам. Разворачиваем, и теперь нам нужно согнуть лист по диагонали, тоже с двух сторон. С одной стороны и также со второй. Вот что у нас получается. Теперь все 4 уголка нам нужно притянуть к середине. Вот таким вот образом. Именно со всех сторон. И последнее. Вот что у нас получается. Теперь все разворачиваем. И у нас здесь появляются такие линии. Теперь берем с одной любой стороны и подворачиваем этот листок. Его нужно подвернуть вот до этих двух точек. Переворачиваем и то же самое делаем с другой стороны. Теперь переворачиваем таким образом, и нам нужно вот такой полученный нами листок сложить пополам. Аккуратненько проминаем и по этой линии складываем еще раз пополам. Вот что у нас получается. Теперь из этой конструкции нам нужно как бы пустить воздух сюда и выгнуть вот этот вот капюшончик. Вот что у нас получилось. Теперь переворачиваем и делаем то же самое. Из этого такого капюшончика выгоняем воздух. Вот что у нас получается. И теперь с одной стороны любой мы должны перевернуть нашу заготовку. Вот таким образом. Переворачиваем в другую сторону. И с другой стороны делаем то же самое, то есть переворачиваем. С двух сторон у нас должно получиться одинаковое. Вот что у нас получается. После этого мы берем вот этот верхний угол и тянем его к середине, до середины. После чего загибаем его вниз. Так делаем и с другой стороны. И в общем со всех 4 сторон. Переворачиваем, делаем то же самое. Вот такой вот квадратик или ромбик у нас получается. Теперь нам нужно вот эти уголки завернуть к середине. С одной стороны, с другой. Переворачиваем и делаем то же самое. Проминаем все эти уголки. И теперь в эти уголки нам нужно вогнать воздух и в получившиеся кармашки засунуть вот эти вот треугольнички. Аккуратно их запихиваем со всех сторон.
теперь опять делаем такой же капюшончик. И треугольничек мы загоняем туда. Опять же с обоих сторон. Вот что у нас получается. И теперь нам нужно нижний уголок прогнуть в обе стороны. Вот так вот. Разворачиваем его обратно. И теперь нам нужно в саму конструкцию вогнуть воздух. Вот так. Место, где у нас был вот этот вот треугольничек, нам нужно на него нажать. У нас получится такое дно. У нас получилась такая квадратная конструкция. И теперь пальцами берем и проделываем, как бы, конструкцию нашу продлеваем. После чего снизу нам нужно согнуть ее вот так вот пополам, аккуратненько. Вот что у нас получается. Теперь разглаживаем все эти линии. Аккуратно разглаживаем ушки нашего котенка. С обоих сторон. И смотрим более красивую сторону. В данном случае, мне кажется, у меня вот эта сторона лучше. Берем черную ручку или какой-нибудь фломастер и рисуем мордочку. Вот такой вот носик. Точечки. Усы. И глаза. Можно еще добавить реснички. Вот такой вот у меня котик интересный получился. Расправляем его. И теперь можем сюда положить какие-нибудь конфеты. Вот два таких котика у меня получилось. И на этом, собственно, все. Надеюсь, вам понравилось это видео. Всем пока. И на этом все.